столице Северной Осетии развернулись масштабные работы по реконструкции дорожной сети города. В этом году, согласно плану, капитально отремонтируют 30 участков дорог. На эти работы предусмотрено около 516 миллионов рублей. На улицах меняют асфальт и обновляют бордюры. Их заменяют на крупнейших автомагистралях города. Это проспект Даватора, проспект Коста, улица Кисаева, Хаджи Мамсурова и улица Калинина. Пресс-служба администрации сообщает, по словам руководителя Дорожный фонд, срок эксплуатации бордюров истек. Арматура вышла из строя и создает аварийные ситуации на дорогах города, отметил Тимур Дзуцев. В этом году вдоль дорог Владикавказа заменят более 1 километра бортового камня.